Очень часто на праздники, тем более на день рождения, мне дарят вот такие вот бутылки. Но я не травлю себя уже в течение 11 лет, поэтому каждый год я вынужден поступать следующим образом. Прощай, зеленый змей, и сигаретный сизый дым, теперь я стал умней. Я не чета вам, молодым, пугающим с утра, и коты бледные, унитаз, стоит стыд и срам. Мне не путевый, жалко вас. Я как Тургенев бросил пить, курить, как Чехова завязал. И что об этом говорить, я этим все уже сказал. Я буду трезвый, как маршак, здоровый, как Аристофан. И сделать этот смелый шаг давным-давно пора бы вам. Походкой легкою пройдусь по улице Арбат, вдыхая лед и пыль. Сосисок и дивный аромат, пусть девки резвые мои девятся красоте. А вы нетрезвые, сидите и завидуете. Ведь будут все меня любить, как Байрона любите. Сегодня в Россию я курить не буду. Я это делаю не со зла, правда. Так что, если кого обидел, прошу меня простить. Сегодня я совсем румяний Бальмонта в гробе, как Мирабо, подскажешь ты, да некуда там Мирабе, на моей трезвой красоты. Эх, люди бедные, за вами гонятся всю жизнь, привычки вреданные, как геморрой и коммунизм, да ладно, Бог простит, чего по жизни унывать за эти глупости, куда приятнее выпивать. Наверное, скоро про меня напишут повесть или стих, как я на водку променял то, что без водки не достиг. Какой я в принципе орел, в гармонии душа и плоть, я силу воли поборол, а ее трудно побороть. Хотя, возможно, побороть, а почему бы не побороть?